Приехали в Мелину. 4 дня мы здесь не были. Что здесь делается, посмотрим сейчас. Цветы цветут. Деревья режут. Чистят. Все, жизнь продолжается. Жизнь продолжается. Оп-оп-оп. Туристы, туристы. Вот уже немец едет, мы за ним плетемся, он едет потихонечку. Но жизнь продолжается. Живут все. Вот такие вот дела. Так что. Афина и Великинури Бортыш. Афина, вот видели гостиницу, поставила, говорю, новые двери. Вот такие вот вещи. Так что. Ладно, увидимся в доме. Я шувагели. Эледо, курицулему. Эледо, сестрома. Ой, похудела ты у меня. Ой, нет, не похудела. Откормленная. Тут тебя кормили, да? Тут тебя кормили без нас. Да, здесь я, здесь. Не ухожу. Дефевгу. Не почистили здесь. Мужик должен был почистить. Здесь все разбито. Тут что-то. Давай, кушай. Кушай. Что тут у нас делается? Вот, видите? Что делается? Там дорогу сделали в прошлый раз. Помните, я вам видео делала? Вначале хотели здесь, Вайс поругался с ними. Здесь не сделаете, вот там сделали. Ладно, все. А это чье? Это не наше. Кто-то здесь был. Кофе поставил. Давай. Кто-то зашел здесь, побывал на нашем балкончике. Что здесь еще у нас новенького? Так, видите, все. О, Елена почистила дорожку к себе там. Браво, Лена. 4 дня нас не было, 4 дня почистила. Все вычистила. Так, коты спали. Смотрите, я выстирала, да? Они здесь что-то делали, спали. Коты или Иро, что ли, здесь, или коты. Что-то они мокрые. Ай, внизу мокрые. Придется помыть здесь еще раз. Смотри, когти рвали коты. Ой. Чистые мои штуки. Куда вот я их должна теперь деть? Я хотела их сегодня занести. И они еще и мокрые. А что не мокрые-то? Это мокрыми лапами. Иро, ты здесь лазила, да? Ты свинствами сделала. Ладно. Привет. Ну что ты, иди доедай. Ты даже еду не доела. Значит, ты сытая, да? Иди доедай, не ори. Иди доедай. Не хочет меня отпускать никуда. Так, ладно. Девчули, сейчас мы попьем чай. Вайс воду откроет, я вымою. Ну иди кушай ты. Ты что за мной-то несешься? Иди сюда. Иди, сюда. Иди, я тебя поглажу. На диванчик. Иди сюда. Мои носочки сохли. Иди сюда. Вот так вот. Иди. Молодец. Скажешь всем привет, да? Скажешь всем привет. Все привет скажите. Вот.
Ой, пузеня. Пузеня у тебя. Пузенька. Угу. Да. Ей надо, чтобы ее гладили, чухали. Она такая чухалка. Ну вот, забралась ко мне на руки. Мур. Кто там идет? Слышит что-то. Вон кто там, видите? Пс. Да, кот. Один кот и второй кот пришел. Большой. Да, и ручка. Да. Пияшуся. No, kita pjus irteikistä balkoni. Kiitos. Käydessä. Купила тыны. Сейчас развяжу. Вот так вот. Да что ты ж поела, Иру. Сыпется песок из... Ну, дыны. Ой, Иру, фели кати. А пой фаги улоклеру консерваки кати фели пали. Так, я купила здесь пирог. Дек же рути в том кала. А в том это... Ай. Kita tikkanet. Iro, e se fagistora. Edu și stige gatu, tu alun fagitor. Фели надо, мы псумаки, я знаю. Ты фели псуми. Ее Митсус научил хлеб кушать, она хлеб кушать. Подожди, Иро. Здесь пирог Микимайдо, пита Микима с фаршем, а здесь с луком, пюре. Вот это, и вот это нафал. Махери копши. Ладно, и вот такие штучки купила, как печеньки. Урео, не. Это старое полотенце. Отсюда я его привезла, выстирала. Из шкафов вытащила. И вот привезла снова сюда, пускай здесь будет. Чистили. Устала. Завтра, если все будет хорошо, не будем заглядывать с этой стороны, все вычистить окно. С этой стороны окно все вычистила, все рамы. Только осталось чуть-чуть подкрасить все, освежить, как говорим мы. Вот это и вот эта дверь, что было. Вот, устала. Все снова, весь пол залило водой. Все чистили, мыли. Камин почистили. Эту штучку он отодрал. Вон, видите, весь тут там было столько грязи. Пришлось наливать воду таким давлением, чтобы оттуда весь песок выбить в этих самых розетках. Там тоже песка было валом. Он отвинтил и все промыло. Вот, все промыло, шторы здесь сняли. Где они у меня? Ну, короче, где-то, не помню. Куда-то убрала я в сумке. Забрать волос надо, если отстираются, стираются. Нет, значит, нет. Вот. Все, чтобы это чистое окно было, мы его закроем. И сюда надо будет на днях поставить диван белый. Этот стол надо все чистить и выносить на улицу, его весь чистить. Надо привезти из волоса. Такая фигня есть, чистить дерево. Вначале вымыть, потом он высохнет, а потом его почистить этой штучкой и поставить на место. Вот. Вчера мы не приезжали сюда, ездили в магазин, заказали на крышу. Раньше он был у нас такой, знаете, вода на крыше от солнца нагревалась, и у нас была горячая вода в доме. Потом 1 год у нас как вдарили, холодно было, и трубы испортилась эта штука. И вчера мы заказали новую по программе. Какая-то программа была государственная. 50%. У кого 50, у кого 60, у кого 55% там был на распродаже. Ну, не распродаже, а помощь. И мы и у нас была вот такая вот 50%. И мы заказали, и в течение месяца, не знаем какой день, привезут на крышу, вот устанавливать снова будет вода от солнца у нас. Вот, такие вот дела. Вчера лазили весь день по магазинам, по всем.
И в итоге в практике заказали, они все привезут, все поставят, все сделают. Ой, окно чистое такое, прям отсюда видно. Кто-то написал, не хватает мне деревьев. Конечно, не хватает. Смотрите, вот эта желтизна, все с деревьев спилили, все это не собирается. Работы все остановились. Государство работать не хочет, денег не дает никому. Сказали, вы собираете все чеки, может быть, вам дадут побольше. Ничего нам не дадут, нам до сих пор никому еще не дали. Фу, мухи летают. Никому ничего еще не дали. Я сегодня привезла горелку, сейчас сделаю кофе. Чай мы выпили в термосе. Сейчас сделаю кофе, попьем кофе, отдохнем с Вайсом. Если успею вот это окно вымыть, успею, если, то вымою. Нет, значит нет. Я даже не знаю, сколько время. Мы уже сюда приехали в 11 часов. Пока Костаса отправили со школы, пока я ему сказала, ну что, поедем или не поедем, он не хотел ехать, потому что у нас рабочий один работает на крыше на нашей. Ну там зять с ним вместе смотрит, помогает. Зять наш тот делает. Ваю, да, Кси? Мушкима? Мушкима. Мокрая, этот фанерла, это майка, говорит, мокрая вся. Переоделся в комнате. Вот такие вот дела, вот эти дни. Воскресенье мы что делали? Мы ничего не делали в воскресенье. Ваю с рабочими на крыше делали. Херню какую-то там, не знаю. Уже 4 дня подряд рабочие делают. У нас там на нашей крыше в городе. Вот. Работает. А мы сюда сегодня приехали. Нам надо закончить весь тот угол, чтобы все красиво было и все поставить. Вот. Такие вот дела. Камин теперь чистый. Пока его не будем зажигать, потом зажгем. Надо мармар оттуда убрать. Понадували в тото мармара аптедзаки. Тора. Навалю мы стоя пану, что в тото пали, что аптедзаки потуевали в тото апану. Я говорю, нет, дальше других расстройств. Только за мармар. Сегодня пришла. На фамы консерва ваю. У нас такая вот рыба, сарделька такая вот. С маслом оливковым. 100 грамм. Будем покушать. Ой, я уже устала. Я вся мокрая, вся абсолютно. Здесь вот, видите, падает отсюда вот эта вот грязь, падает туда вниз. Подметаешь, она падает. И тут вот ее очень много вот здесь вот. За этих самых, внутри этих самых штучек, вот этих вот грязь вот эта набилась. Сюда падает, надо здесь убираться. Ну, нам сейчас надо по кусочкам все разобрать. Комнаты все разобрали, теперь зал. Гата? Кимате? Сега на мифиги, а ты не котиш феси. Депо, вот она спит. Иро? Пусть Иро. Нельзя Иру давать. Здесь перец красный, вот такая острая консерва. Чай кипятится. Сейчас я ей дам консерву ее. Она орет. Ей нельзя давать. Смотрите, еще здесь натоптано, там чисто. Пойдемте найдем ее консерву. Здесь. Консерва от тебя. Да? Пошли. Пойдем. Сейчас пойду ее кормить, а мы будем кушать сейчас. В общем, все как бешеные. Стол сдвинули. Потом стол разберу. Спит Матрена. Спишь, да? Спишь? Спишь, мою девочку? Спишь? Да, моя девчуся. Поставили туда. Окно вымыто, чистое. Смотрите, какое. Здесь тоже сейчас оденем. Оденем, если успеем. Не могу, устала. Фу, мокрая. Я мокрая, да? Что ты ко мне опять на руки бежишь? Я же мокрая, штаны мокрые. Вот, Вась там что-то еще шлепается. Я уже все, я не могу, я уже выдохлась. Камин вычищен, вымыт, все вымыто. Оставляем сохнуть это дело все. Все это оставляем сохнуть. Ну, смотри, что делается, он что делается, он что делается, он что делается, он что делается. Ой, кто-то. Кто-то моя такая девочка, моя такая курицулему. Шугари же 10, вымыла пол 10 раз сегодня. Там не моем, когда будем разбирать, все разберем. Потому что сил нет и там делать. Фу, штаны мои грязные с прошлого раза висят. Надо забрать, выстирать. У меня дома каждый день стирка. Я все, что отсюда я увезла, стираю. По 3, по 4 машинки делаю. Девочки, мальчики. Мне уже складывать некуда. Дом там.
Дом там, видите? Вот такой теперь вид у меня из окна оливковых садов, гор. А на балкон выйдешь море. И здесь окно откроешь, тоже море видно. Вот. И во рту все пересохло. И сидим мы тут отдохнуть чуть-чуть. Ноги, поп, ноги. Ну, что ты в камеру-то терешься? Что ты в камеру? Ноги уже, смотрите, распухли. От воды, от всего. Прям распухли, прям понимаешь, что вот такие вот стали. Мои суставы все. Занесла сюда матрасы. Они сухие, только вот вымыла, где вот эта вот Мадонна лазила. Да. Что ты мне все матрасы изморала? Я так стирала их, а ты мне все их изморала. Исчиркала ногтями. Да. Вот. Все, сейчас занесем все. Таз вот этот красный надо забрать волос, потому что сняла шторы. И будем... Постираю шторы. Если постираются, значит, оставлю их. Если нет, значит, девочки, новые буду шить, покупать. Ну, что делать? Ой, камеру. Не толкайте камеру. Ну, смотрите, что в камеру лезет. Вот она, вот в камеру лезет. Смотрите, вот в камеру ласкается к вам, ласкается к вам. К вам ласкается. К вам ласкается. Да, я скажу здесь, я с вами. Я с вами, я такая хорошая. Да. Вон она что делает. Вон в камеру ласкается. Ой, ты моя жопа, ты такая сладкая. Такая ты сладкая, жопентия у меня. Ну, что там Баш делает? Воду льет, да? Тебе не нравится, когда воду льет. Оп, свалилась. Фу. Важимо бортак яди в Таллінера. Не. Ако майхуна скупижу ты баджурья. И я не успеваю, может быть, сегодня всю. В следующий раз приедем, будем вот этот стол разбирать. Все разбирать, ставить. Стульчики. Вот. Все мыть. Покажу. Сейчас, наверное, не видно будет. Покажу. Вайс все снял в туалете. Сейчас покажу. Все снял в туалете. Ой, лампу, как вы говорили, не выкинула. Вот она. Все снял в туалете, да? Смотрите, я вот здесь все вымыла. Вот так вот, да? Вот это вот все вымыто. А вот здесь бабам, и видно, да, грязь. Здесь блестят эти самые кафельная плитка. А здесь вон что. Все надо здесь мыть. Это под зеркалом вот такая срач такой был. Грибы там заводятся уже. Все. Вот. Надо сейчас эту закончу. Надо батарею здесь все делать. Батарею все здесь делать. Вот эти штучки снимать. Там забилась этот самый. Они легко отдираются. Там забилась грязь в них. Я не смогу их вычистить. Вот ту и с той стороны. И потом здесь еще дверь надо делать. Вот здесь. Потом пойду в Костасовком туалет. Видите, там вот до сюда. И здесь покрасим. И все будет здесь чики-пуки у меня в ванной, в туалете. Вот. Такие вот дела. Все почищено, все сделано. Ну, на мусор не смотрите, в туалете всегда мусор есть. Но у нас нет мусорного бачка. Мы ездили в Икею в прошлом ролике, вы смотрели, да? Купили две новых щетки сюда. Вот таких вот. Один в один туалет, другой в другой туалет. 1,5 евро, что ли, они стоят в Икее. Мы когда кушали, я не знаю, показала вам или нет, в прошлом ролике мы ездили в Ларису. Ой, в Тане вайму, пап. Я, говорю, тебе сказала, останавливайся, а ты, говорит, не останавливаешься. Мушки моим. Тафера, Ола, тафера. На перемену сена, потом на конец. Дакси, пулевре. Дакси. Все, пулевре очень хорошо. Увидимся. Все там закрыли. Здесь закрыто, вымыто все. Все вот этот угол весь вот так вот чистый, вот тот вот. Левый, правый, здесь тоже все чисто. Тумбочки, стулья, все чисто. Вот этот стол надо разбирать в следующий раз, все мыть. И вот здесь. Это все повыкидывается. Ты что пришла? Там твой жених сидит, а ты пришла сюда. Я им корм насыпала двоим в миску. Будут кушать или нет, не знаю. Что ты хочешь, красавица? Вали блуза, вот, якісь ти канапе. Пес я ще шолош. Ты на что? Не. Всем, кто смотрит, приветики. Так, что еще? Все, вымыто.
Вымота. Готовимся, чтобы можно только было остаться красить и все. Когда будут красить, эти все дырки заделают. Важно, наймет людей. И только не сейчас, когда простоит зиму, простоит весну, в мае где-то месяце, летом будем красить. Ничего не можем делать, пока не сделается. Вот здесь вот все, они уберут реку и все остальное. Мы не можем загородить ничего. Запретили. Ой, heroina герная до паина фай. Киля переваливается у нее, живот туда-сюда. Эла дишу кифевгумы, поели все. Вот такие вот вещи. Мы не можем ничего сделать. Там, пока дрова не уберут, эти бревна, может быть, Вайс их попилит чуть-чуть тоже нам зимой в печечку. Но пока не уберут те бревна, мы не можем заехать. Оплатить мы не будем, это не наши бревна там на улице, чтобы заехать во двор с той стороны, в тот двор. А здесь мы не можем загородить, потому что будут строить реку, им нужно где-то двигаться рабочим здесь. Мы не можем делать, они будут. Будем делать потом все это дело. Вот такие вот дела, так что. А когда это будет, еще 5 лет будет. Ну ничего, нам пофиг, мы здесь загородим, цветочки поставлю, лестницу все сделаю здесь, покрашу, все будет чистенько, красивенько. И все, пускай на улицу выходит, как говорится, сразу. Ой, сразу на улицу выходит лесенка, мне все равно. Ваю загородил, я же не показала вам, да? И корм я им туда поставила в стол. Вот так вот стол поставил. А там внутри я им дала и миску еды, сухого корма. Давай, девочка моя, я буду закрывать. Ты сидишь тут возле дверки. Такая умничка. Ты такая умничка. Да-да. Что ты там нашла? Будем скоро здесь мыть все. Ну, пока не будем, потому что все здесь тащится. Все надо здесь вот отдирать. Все делать, потому что еще целая куча всего выкидывать. Это повыкидываем туда. Пускай там валяется. Это уже не надо. Это уже не надо. Все раздолбанное. Вот так все размокло от воды. Видите? Здесь вся кухня, вон, видите? Загибается. Все здесь развалилось. Вон этот самый. Даже сюда, видите, попало все. Сюда все это попало. Вот. Здесь сделали дорогу. Я показала вам в начале видео. Там что делается. Собаки бегают. Шинки заезжают. Просто повесила, подвесила. Чего ты туда залезла? Ну-ка, слезай. Там у нее кот и ее друг, от которого у нее котята были. Вон, видите, лежит. Вот он тоже пришел кушать. Но пока мы не уйдем, он не зайдет сюда кушать. Вот он спит, видите? Еду. Вон она и там еда. Вон, пока мы не уйдем, не закроемся, он не зайдет сюда. Вайс почему закрыл? Потому что сюда забегают собаки. Забегают собаки, а мне неохота, чтобы не сюда забегали. Это потом все уберу, все. Мусорное ведро. Сейчас не хочу, все, устала, не могу. Все, вот так вот. Ористы, клисту, не. Штору эту я выкину, не буду с ней мучиться. 10 евро. Куплю себе новую штору за 10 евро. Все, Иро, я закрываю дверь. Ирочку, закрываю. Чего ты сидишь там, вылупилась? Одеяло. Лодку укрыли. Пипец, блядь. Вот это одеяло взяли. У меня оно там висит на заборе. Они взяли его и сюда постелили. Слушайте, бля, хамуха. Такие, блин, умные. Ну, такие все умные. Я его там покрыла, чтобы другое у меня одеяло не испортилось. Вот этим. Они моя одеялка. Вот еще одно. Да, ты тоже здесь. Ты тоже провожаешь нас. Ты покушала, девочка моя. Выкинули, что выкинули? Стулья. Ой, все, сумки. Вода здесь. Откуда у нас здесь вода это? Вот, моя одеялка, моя красивая одеялка. А? Τίποτα δεν σκάβουν. Εκεί κάτι σκάβουν, канут. Пу пас εσύ в грязь полезла. Там у тебя вода на балконе чистая, тебе наливаешь.
Ты в луже. Он сосед, вон, видите, сколько повытаскивал. Сейчас мы его заберем тоже. Парень работал на вечернюю смену в 11 часов, говорит, я, говорит, до 11 работал, пока я пришел домой, пока покушал, говорит, в 3 часа в 3 встал, говорит, и нам в 4, что ли, автобус идет первый, кажется, в 4 или в 4:30. Встал, говорит, в 3 часа, говорит, 3 часа поспал, и сейчас работает здесь до вечера еще. Почистил лимон. Вагелис. Мамин дом делает. Маленький домик вот такой вот. Эля. Да не ходи ты за мной, иди давай домой. Все уже, домой, иди беги. Стамата на перемену tu vagi стамата? Стамата? Купасиси, вагелис денир ты акома. А, ирх ты. Собаки. А моя спряталась за кучу. Смотрите, вон она сидит. Собаки. Спряталась, сидит от собак. Да, ты такая. А это присела. Ой, слушайте, артисты. Так, перемены Вагель на Вгипмита. Вот здесь, вот это вот все, это государственное, не наше. Надо чистить, чтобы государство чистило. Это вот прямо на дороге у нас лежит. Я сажусь в машину, давайте увидимся. Мы едем до дома. Сейчас Вагелис придет, тоже сядет с нами. Устал мужик.